Добрый день, дорогие друзья, подписчики и зрители моего канала. Как сегодня я рада вас приветствовать. Наконец-таки я работаю для вас в предгорье. Сегодня будет дом с ремонтом, он с коммуникациями и удобствами. На земельном участке 18 соток с плодовыми деревьями, более 30 штук, с теплицей, с баней. Они же под видео в описании. Конечно же, я укажу параметры и характеристики и дома, и земельного участка, адрес этого объекта и номер телефона продавца. Еще специально для вас мы создали группу ВКонтакте, где собрана недвижимость от собственников. Ссылку, конечно же, я прикреплю к этому видео. Заходим, знакомимся, возможно, вам там что-то приглянется. А теперь, друзья, с отличным настроением давайте посмотрим этот дом, поддержим видео лайком и напишем свои комментарии. Как обычно, начнем осмотр этого жилого дома и земельного участка с его придворовой территории. Расскажу я вам о населенном пункте Апшеронский район, поселок Ерик. Он находится между двух городов. Белореченск здесь располагается в 18 километрах, город Апшеронск недалеко, 10 километров. А до моря следующие цифры. До Джубги 130 километров, до города Туапсе 115 километров. Но если на Туапсе, это через город Хадыженск и Шаумянский перевал. В общем, находится этот поселок на трассе, которая соединяет Белореченск-Апшеронск. Но, как вы видите, прямо возле этого дома здесь не оживленное движение. Да, это гравийно отсыпанная дорога, а трасса будет находиться вот ровно за тем углом. Пожалуйста, там проездная территория, которая соединяет два города. 2012 года этот дом построен, и материалы здесь следующие: блок и кирпич. Блочная – это пристройка, где будет кухня и санузел, а основной жилой дом, литер, он кирпичный. Снаружи все под шубой, речной камушек небольшой. Так выглядит очень даже симпатично, но, друзья, тут момент в чем? Во-первых, земельный участок ухоженный. Во-вторых, есть банька настоящая, отделка липа, все так красиво, все так пахнет вот этой вот баней. Ну, в общем, замечательно. Есть гараж, двор плитка, навес, две изолированные спальни, это если вот внутри, да, мы уже начинаем разговаривать о доме. Большая гостиная, а в гостиной камин, кухня, столовая, прихожая, ну и, конечно же, санузел. Что относительно, значит, наружного осмотра? Конечно же, сейчас мы с вами обойдем все полностью и осмотрим. Но вот сразу же перед вами сооружение кирпичное. Что же это такое? А вот я рассказываю. Тут вода у них своя, автономная и забита в скважину на глубину 30 метров. Цоколь высота 40 сантиметров, общая площадь дома 57,4 квадратных метра. Вот эта пристройка из блока, и под шубой реально видно, что здесь обычный бетонный блок. Вот эта часть, литер, он из кирпича. Снаружи все под шубой. Здесь все забетонировано. Есть распашные ворота, чтобы поставить машину на территорию двора. И также есть гараж. Кстати, к гаражу мы еще, друзья мои, вернемся обязательно. Ширина участка, ну то есть фасад 25 метров. Участок 18, там даже с копеечками он больше. И межевание проведено. Назначение: личное подсобное хозяйство. Водостоки. Все это есть. Крыша шиферная. Фронтон вы видели, чем он зашит. Белого цвета пластик. Все отличненько. Параллельно давайте также с вами посмотрим вот эту хозпостройку из кирпича, которая находится сразу же на территории двора с фасада. Ну, во-первых, что это такое? Мастерская, 10 квадратных метров, тут она небольшая, на полу бетон, стеллажи, полочки, ну, полки, да. А вот следующая дверь, тут уже, друзья, ну, на мой взгляд, поинтересней. Настоящая банька, отделка липа, значит, плитка на полу у входа, деревянная дверь, все кирпичное, а внутри вы посмотрите, ну какая же здесь красота. Конечно же, есть удобства и в доме, не без этого, но сердце все-таки это баня, да, душа, так сказать. Много кто любит баню. Не только сибиряки, но кубанцы тоже, знаете, любители.
хорошей русской бани. А теперь вода, конечно же, все подведена. Водоотведение тоже. Все как положено, все как надо. Хозпостройки капитальные, как вы видите. Это из газоблока. Ну, по своему усмотрению, назначению, конечно, будете все использовать. Кладовка с подвалом. Сейчас мы посмотрим с вами погреб. Погреб, подвал. Он сразу же находится у входа. И сейчас, друзья, мы смотрим, нет ли тут воды. Вот я спущусь, чтобы, друзья, мы все с вами осмотрели. Он небольшой такой, относительно погребок, но тем не менее он есть и существует. Если вдруг вы полностью заставите своей консервации все вот эти стеллажи, у вас будет место для того, чтобы расположить консервацию еще и в погребе. Следующая постройка за погребом — это курятник с загоном для выгула кур. И теплица. Теплица покрывает 4 сотки этого земельного участка. Ну вот курятник, понятное дело. Здесь что это такое? Теплое местечко для рассады. Может быть инкубаторное, бройлерное. Ну либо вот что-то наподобие. Далее мы идем и смотрим все стены этого дома с наружной стороны. Тут тоже все забетонировано. И двигаемся медленно, но верно к земельному участку. Тут есть и виноградники, и плодовые деревья. Место для того, чтобы принимать гостей. Но пойдемте сначала на земельный участок. Мы обязательно с вами вернемся к остальным строениям, которые расположены на этом земельном участке. Ну, теплица огромная, да. И здесь она создана для того, чтобы она приносила доход. Капельный полив, да, деревянный каркас, но все прочное, послужит еще очень-очень много лет. И покрыта она полностью пленкой. Вот такая вот тепличка. Далее там, я так понимаю, клубника. И вот здесь что-то такое, зелень выращивается. Ну, не знаю, на продажу или нет, вряд ли, наверное, может для себя. Но, тем не менее, она есть. Забирать, конечно, ее отсюда никто не будет. Если у вас есть желание заработать с того, что у вас будет вот такая теплица, я думаю, это прекрасно. И вот он, плодовый сад. Что мы тут имеем? Персики, черешни, вишни, груши, яблони. Персики, черешни, персики. В основном это персики и черешни. Мы сейчас дойдем с вами до конца земельного участка. По документам он здесь 18 с небольшим соток. Но по факту даже чуть больше, как я поняла. Еще за сеткой рабицей находится лесополоса, а за ней только река. То есть тут будет хороший воздух в том плане, что вот это уже предгорье. За этим земельным участком будет лесной массив. За лесным массивом река Пшиха. В ту сторону Черное море. Ну, чуть больше 100 километров. Краснодар, кстати, тоже недалеко. Километров 100. В общем, отличный район для выбора себе жилого дома на постоянное место жительства. Но я думаю, что многие друзья, кто меня смотрит, знают, что в последнее время очень редко выходят ролики в Апшеронском районе, потому что, ну, соотношение цена и качество, да, все-таки выбираем относительно нашей аудитории. Поэтому сложновато стало искать в этом районе что-то, друзья, подходящее. Виноград культурный. С этой стороны у нас место для отдыха, для приема гостей, для того, чтобы делать какие-то заготовки, да, приготовления, потому что здесь еще в закуточке находится плита. Видите, газ стоит, баллон. Можно вот все делать здесь именно, какие-то заготовки на зиму.
Тут же вода проведена. Тут же все разделали, сели, покушали. Плиткой полностью покрыта вот эта территория под навесом. Арки, конечно, да, ярко запомнится, и, скорее всего, мы будем дом этот узнавать вот по этим аркам. И гараж, и следующая локация уже жилой дом. Гараж металлическая ракушка, вот буквально для легковой машины. И, друзья, в принципе, все. Значит, с этой стороны от гаража входная территория в этот жилой дом, как коридорчик, да, такой идет. Тоже под навесом все. С этой конструкцией мы с вами начинали осматривать этот жилой дом. Ну и вот теперь, возвращаясь уже ближе к дому, хочу обратить ваше внимание на то, что здесь есть стабилизатор напряжения. Вот он на выходе 220. Это очень хорошо. Никакие перепады напряжения вам не будут страшны. Счетчик тоже новый, с автоматическими выключателями. Это пристройка, она из блока. Снаружи тоже шуба. И пополам вот с таким речным камушком. Входная дверь, она металлическая. Ну и давайте уже приоткроем ее и посмотрим, что внутри. Внутри, кстати, МДФ, темно-коричневый цвет. Первая комната, это кухня, она же столовая, она же прихожая, она же котельная. Кто знает, в поселке Ерик уже в скором времени будет газовое отопление. Но пока на настоящее время твердотопливный стоит у нас вот такая печь, которая отапливает прекрасно 57 квадратных метров. Для того, чтобы зиму все хорошо топилось, было в доме тепло, то понадобится 2 машины дров. Одна машина дров, ну это вот зелок, стоит 12 тысяч рублей. Вот эту, как я поняла, кухню оставляют. Да, мебель вообще много что оставят, как опять же сказали собственники. Где газовая плита, печь. Тут вся стена полностью облицована плиткой керамической. На полу тоже плитка керамическая. Прямо за этой дверью находится санузел. Эта стенка облицована пластиком. Одно окошечко, оно открывается. Напор воды, в принципе, смотреть нету смысла, потому что насос, своя насосная станция, своя скважина глубины 30 метров. То есть вам тут ничего не страшно. Своя вода, еще и забита на такую глубину. Ну, давайте пристройку уже до конца полностью посмотрим. Санузел, он объединенный. Здесь душевое ограждение, унитаз и раковина. Все в нежно-голубых оттенках. Вот он, бойлер. И поближе осмотрим душевое ограждение. Ну, красивая плитка, причем выбрали еще вот такие элементы, которые украсили этот интерьер. Специальная ниша для стиральной машинки. Потолок пластик. Один светильник. Аккуратная раковина с полочкой. Тот же туалет. И вот с этой стороны пластик. С этой стороны плитка, с этой пластик. Ну, такая очень-очень она теплая и уютная. Далее большая проходная комната, гостиная, зал. И самая главная изюминка этой комнаты, ну, конечно же, камин, да, друзья. Он действующий. Если вы хотите воспользоваться камином, то, пожалуйста. С одной стороны печь, да, она дает, ну, прям вот тепло. Чувствую, что, потому что радиаторы, видите, здесь еще же есть радиаторы. Самое главное, это не просто, что печка там отапливается. Радиаторы-то провели, и, конечно же, теплом наполняется весь этот дом. Ну, плюс для уюта, опять же, для некого такого атмосферы, антуража, есть здесь камин, который работает, если надо. Но я так поняла, что где-то год, наверное, его не растапливали, но не пользуются, потому что это тоже как-то нужно же взять, затопить, выделить на это время, сами все понимаете. Стены ровные, потолки тоже, на полу ламинат везде одинакового цвета, в 2 спальнях изолированных и, конечно, в этой просторной большой гостиной, которая выходит 2 окнами на территорию фасада
одно из которых открывается. Плесени нет, окна свободные от этих неприятностей. Обои можно не менять, не в хорошем состоянии. Первая изолированная спальня. Вот она выходит окошками на территорию фасада. В углах мы тоже смотрим, все в порядке. Спаленки тут квадратов по 10. Небольшие. И вторая. Двери, давайте тоже с вами отдельное внимание им уделим. Тяжелая такая дверь. И вот вторая. Ну, они примерно, же говорю, одинаковые. А тут окошечко одно. И видом на сад, на земельный участок, на теплицу, на загончик для кур, на деревья, которые находятся за земельным участком. Везде это штукатуренные стены, гипсокартона тут нету, потолок, плитка. И вот такая уютная сегодня у нас комнатка, да, вот 2 изолированные спальни, гостиная с таким прекрасным камином, аккуратная кухня, столовая, прихожая, котельная и земельный участок с плодовыми деревьями более 30 штук. Располагается это все в поселке Ерик, Апшеронский район. Стоимость дома земельным участком 4 миллиона 150 тысяч рублей. Друзья, но если у вас есть вопросы, а, кстати, этот дом подойдет, если что, для покупки в ипотеку, пожалуйста, задавайте мне их, и я вам отвечу в комментариях и на WhatsApp. Но не забываем, что здесь еще есть номер собственника, и вы можете задать вопросы напрямую именно продавцу. Благодарю вас за просмотр, всего вам доброго и до свидания.